Узкий коридор, шкаф, увы, никак не встроить. Очень маленький санузел, стиральная машина занимает в нем все свободное место. Дальше у нас большая проходная комната и маленькая кухня. Аккуратный кухонный гарнитур, но хранения в нем очень мало. Из проходной комнаты входим в небольшую кладовую. Из нее, кстати, можно сделать гардеробную с доступом из спальни. Проходим в саму спальню. Мебель по длинным сторонам комнаты делает ее визуально еще уже, чем она есть. Чтобы поставить двухспальную кровать, нужно сносить стену и увеличивать комнату.